Привет, друзья! Сегодня из последних новостей мы с вами наблюдаем, как Германия смещает центр влияния в Евросоюзе. И делает это не одна. Все чаще в кулуарах звучит новая формула – Берлин и Рим вместо Брюсселя. По данным источников, два крупнейших государства Европейского Союза начали прямые консультации по вопросам, которые раньше всегда решались через центр. В фокусе это оборона, финансы, миграция, но главное – новый баланс власти. Если раньше инициатива исходила от Еврокомиссии, то теперь инициаторы сидят в Берлине и Риме. Некоторые обозреватели уже называют это альянсом нового типа, где приоритет отдан именно национальным интересам, а не согласованным директивам. Почему это так важно? Потому что впервые за десятилетия основные инициативы формируются вне Брюсселя, и это, соответственно, влияет на весь контекст. Формально все остается в рамках диалога, но по факту создается политический альянс. Альянс, в котором приоритет не общие директивы, как я сказал, а конкретные интересы государств. В СМИ уже звучит определение «Союз Берлин-Рим». У Брюсселя это вызывает обеспокоенность. Впервые за последние десятилетия ключевые решения могут приниматься за пределами его влияния. Некоторые эксперты осторожно называют происходящее началом нового этапа Европы, где центр тяжести смещается в сторону именно суверенных решений, а не согласованных компромиссов. Сегодня, по оценке аналитиков, Франция утрачивает свою часть политического влияния в Европейском Союзе. На фоне внутренних вызовов позиции Макрона в Евросоюзе выглядят уже менее устойчивыми. Как отмечают обозреватели, Париж вынужден догонять инициативы, а не задавать их. В этой ситуации Берлин чувствует себя все увереннее. Как утверждают источники, близкие к европейским переговорам, Германия начала активнее выдвигать инициативы в области оборонных реформ, изменения структуры бюджетных фондов и даже корректировки миграционной повестки. И делает это в том числе в союзе с Римом, минуя традиционные площадки в Брюсселе. Однако, несмотря на общий курс, в Европейском Союзе усиливаются признаки политического соперничества. Каждый шаг Берлина вызывает реакцию как в восточноевропейских странах, так и в самом Париже. Некоторые правительства уже выражают озабоченность тем, что Германия слишком быстро перехватывает инициативу. Эксперты отмечают, в Европейском Союзе постепенно вырисовываются новые оси влияния. Берлин все активнее становится координатором процессов, которые раньше шли через общеевропейские институты. Для Макрона это означает одно – его позиция как центральной фигуры в Европе больше не гарантирована. Теперь в центре внимания уже новые и реальные союзы и интересы, а Германия и Фридрих Мерц, по всей видимости, намерены использовать этот момент максимально активно. И вот здесь начинается самое интересное. Да, потому что бюджет вновь оказался в центре серьезных политических разногласий. Урсула фон дер Ляйен предлагает новый гигантский бюджет – триллионы евро на проекты Европейского Союза, включая оборону, цифровизацию и энергетику. Но Берлин вчера резко на это отреагировал и нажал на тормоза. Как сообщают источники, близких к правительству, команда Фридриха Мерца не готова безоговорочно подписывать такие суммы. Об этом также заявил новый министр финансов Ларс Клингбель. Причина – это тревога по поводу прозрачности. По словам инсайдеров, в немецком кабинете все чаще звучит вопрос, кто и как будет контролировать использование этих средств. В Берлине поднимается вопрос, насколько оправдан подход финансирования вперед, отчеты потом. Особенно если учесть, что Германия остается крупнейшим плательщиком в бюджете Европейского Союза. На фоне внутренних таких вызовов, сокращений и роста расходов, подобные инициативы вызывают все больше напряжения. Об этом говорится и в экономических медиа. Мерц требует жестких механизмов контроля и отказа от проектов без отдачи. На этом фоне в немецкой прессе активизировались обсуждения, насколько Еврокомиссия учитывает интересы всех стран. И вот здесь начинается. Такая резкая смена тона в Берлине не осталась, конечно же, незамеченной. Еще недавно Германия воспринималась, я напомню, как мотор Европейского Союза, вечно готовый профинансировать амбициозные идеи Брюсселя. Но теперь ситуация меняется и быстро. По информации европейских корреспондентов, Мерц требует полного пересмотра подхода к бюджетной политике. Он подчеркивает, долговременные проекты необходимо запускать лишь после оценки их эффективности
и при участии всех стран, которые их инициировали. Обозреватели замечают, Германия перестает автоматически одобрять инициативы и начинает высказывать альтернативные позиции. Это вызывает удивление в других столицах Европейского Союза, особенно в тех, кто рассчитывал на поддержку Берлина как гаранта стабильности. Но Мерц идет дальше. Германия поставила вопрос о перераспределении ответственности и рисков, особенно в вопросах инфраструктуры и обороны. Такой подход меняет устоявшийся порядок, где идеи исходили из Брюсселя, а финансирование шло из Берлина. Теперь все звучит иначе. Давайте сначала обсудим, а уже потом платим. И в этом есть главный сдвиг. Брюссель впервые за долгие годы видит, что Германия не только задает вопросы, но и предлагает альтернативы. И если эта тенденция закрепится, Евросоюз ждут серьезной структурной перестройки. А тем временем в Берлине уже готовят новые правила, которые изменят миграционную карту всей Европы. Как сообщают источники, близкие к Министерству внутренних дел, теперь в приоритете сокращение количества въезжающих, резкое ускорение процедур депортации и усиленный контроль на въездах. Германия дает понять, что не готова и дальше оставаться основным приемником, и это отражается в новых заявлениях. Хватит, это должен быть общеевропейский вопрос, так формулируют свою позицию чиновники, участвующие в переговорах. Но в Европе нет единства, пока одна часть стран поддерживает инициативу, особенно на восточном и южном фланге. Другие, например, Франция и Испания, уже предупреждают о возможных последствиях и выражают опасения. Такие шаги могут серьезно повлиять на атмосферу солидарности внутри Европейского Союза. Термин «реформа по-немецки» все чаще появляется в европейских комментариях и звучит, мягко говоря, неоднозначно. Для одних это образец решительности, для других это признак того, что Германия все чаще действует в одиночку. Но все это лишь начало, впереди дискуссия о будущем всего Евросоюза, потому что в 2025 году вопрос миграции выходит за рамки социальной повестки. Он становится тестом на управляемость всего Европейского Союза. Германия обсуждает неформальные альянсы с теми, кто готов к жестким мерам – Италия, Австрия, Венгрия и Чехия. Речь идет о возможном параллельном соглашении вне рамок общего механизма Европейского Союза. По данным, попавшим в прессу, в одном из проектов даже предусмотрено согласование оперативных процедур без обязательного участия Брюсселя. Это демонстрирует готовность брать ответственность в свои руки. А это означает, что в Европе трансформируется не только риторика, а изменяется сама логика принятия решений. Больше не обсуждается только вопрос, кто сколько примет. Теперь главный вопрос, кто будет определять правила игры. В кулуарах это называют новой архитектурой миграционного контроля, и, судя по всему, Германия готова двигаться вперед даже без согласования всех участников. Для Европейского Союза это может стать важной развилкой или, по мнению части экспертов, началом масштабных преобразований. Если вам информация была полезной, ставьте лайк, подписывайтесь, делитесь этим видео. Спасибо за просмотр.